Большой особняк утопал в свете гирлянд, но внутри стояла тишина, способная оглушить. На длинном столе роскошный торт с надписью «С днем рождения, Алексей». Пана бутылка дорогого вина и лишь один бокал. Алексей Морозов — миллиардер, владелец сети отелей, человек, к которому обычно выстраивались очереди желающих поздравить. Сегодня сидел в одиночестве. Он смотрел в огонь камина, слушая треск дров и собственное дыхание. «С днем рождения, старик!» — прошептал он самому себе, наливая вино. Телефон на столе молчал. Несколько уведомлений из деловых чатов и ни одного личного сообщения. Ни от друзей, ни от сына, который после развода живет с матерью. Он вздохнул. «Все, что я строил, ради чего? Ради этих стен и счетов в банке?» Алексей встал и подошел к окну. За окном шел тихий снег. Он вспомнил, как 10 лет назад в этот день все было иначе. Смех, свячи, Наталья, его тогда